переносил фамильярность поклонника. Так, Витя, давай уходи отсюда. Я сейчас тут убирать буду. In you will endless echoes I swear, by thy good report. Какая-то баба, блять, смеет перебивать эту песню, сука! Да пошла ты нахуй, дура, блять! Este tipo, ¿no te gustaría ser como él? Si me lo preguntas, yo... Lo acaban de arrestar. Quedé. Finished already? Sorry, but there's no more left. You ate it all. Oh, it'll be... Let's go gambling! Aw, oh, dang it. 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 Вперед! Нас ждут великие дела! Странно. Тяв-тяв, Дэн, ты опять все прослушаешь. Я теперь настоящий моряк. Мурмял, что же сейчас будет? Ёжик, потяни еще время. Хорошо, но у меня заканчивается фокус. Жаль, Дэн больше не играет с нами в баскетбол. Томаты. Ха, томаты. Да это же просто помидоры. Алисочка, ты такая... Такая красивая! Спасибо! Чёрствое печенье? Кислый леденец? Это очень страшно! Я совсем не страшный! А вот и нет, мой котик! Вау! А я не знал, что наука бывает такой интересной! Назови объект природы. Камень. Ёлка. Бутерброды. Алиса, кидай мне. Опа. Максик, лови. Кажется, я кое-что понял. Правда, Муремел? И что? Что мне уже пора домой. Здравствуйте. Je m'appelle Maximilian. Мы с Дэном этим займемся. Ага. Ура, Муремел! Дерево снова ожило! О,
Ой, смотрите, к нам летит огромный дракон. О нет, скорее замок. Постойте, пациенты. Максик, а ты случайно не заболел? Я не заболел, я просто очень хочу познакомиться с кенгуру. Эх, ну что ты, глупыш, не знала, что роботам бывает одиноко. Ладно, давай поиграем. Ой, а кто это? И что случилось с классом? Что-что? Вышел, вокруг темнотища. Вдруг вижу на грядке с капустой зомби. Я бежать, он за мной. Короче, я тебе говорил, у меня сын старшенький, он сейчас в Москве учится, там бизнес у него. Стоит здесь перед тобой, распинается, тебе вообще не интересно, что ли? Ладно, давай сигарету, я пошел. Что ты сказал? Ты знаешь, кто я такой? Серег, да успокойся, ты, это же Снеговик! Петрович, а ты не лезь не свои дела. Я ему сейчас как пиздану разом. А тут стоит, тут плоды колотит. Не надо его трогать, пошли. Ha ha ha.